Всем привет! Меня зовут Шана, я психолог и энергопрактик. Сегодня мы с вами посмотрим таро-прогноз по событиям, по рекомендациям, по предупреждениям, по знакам зодиака на август месяц, август 2025 года. Начнем мы эту серию со знака Овен. Не случайно, и у меня прям такие энергии идут. Карта богатства. Что-то этому знаку, наверное, август будет сулить. Мы с вами посмотрим, что ожидать этому знаку в августе, какие будут энергии месяца, какие события, предостережения и рекомендации. Ну и также как пойдет, потому что записываем мы сейчас онлайн в потоке, поэтому мы всему открыты. Вы можете смотреть не только свой знак по Солнцу, да, то есть по дате рождения, но и также по своему асценденту, который как раз-таки отвечает за событийные ряды нередко, а также за ваш характер. Также можно смотреть по Луне, особенно если вы женщина. Как это рассчитать? Очень просто. Можно воспользоваться бесплатными сервисами в интернете или чатом GPT, указав свою дату рождения, время рождения, и вам все там напишут. Можно смотреть по асценденту, по Солнцу и по Луне. Таким образом, вы будете как бы составлять некий калейдоскоп. Ну, а также ориентируйтесь, безусловно, на ваш отклик, на вашу интуицию. А сейчас это видео будет для овнов у нас, и мы посмотрим непосредственно для этого знака, что его ждет, где соломки подстелить и где раскрывать ладони, чтобы получить подарки. Итак, какая-то помощь, сразу говорю, какая-то идет помощь. Главное не бояться ее взять. Знаете, нередко так бывает, что идет возможность, вот все классно, и человек в последнюю минуту тушуется, а вдруг я не смогу, а вдруг это не для меня. Вот здесь ваша задача, вы же овны, это такие смелые лидеры, первопроходцы. Если увидите возможность, если вам кто-то что-то предлагает, берите. Берите, по ходу разберетесь. Вот тут как-то так. И на самом деле, знаете, у меня такие прям движовые какие-то энергии идут. Так что очень интересно, очень интересно. Итак, что ожидать овнам в августе 2025 года? Будет шанс действительно выйти из какой-то умеренности. Например, что-то вы скрупулезно делали, планировали. Знаете, как строят мышцы в спортзале, потихонечку, шаг за шагом, держа в уме какую-то свою цель. Но прям значимых событий не происходило, каких-то значимых результатов вы не получали. И вот здесь будет шанс это поменять. А для кого-то это действительно получение каких-то дивидендов за свою работу, знаете, как финализация некая. Для кого-то, кто особенно в каком-то таком застойном состоянии, то есть, да, не знал, куда ему двигаться, сомневался или как-то был в неких ограничениях, когда, например, внешние обстоятельства не давали вам двигаться, да, то есть были какие-то вопросы, моменты, либо что-то вы ожидали какого-то ответа. Вот здесь будет возможность как бы по удаче начать двигаться, начать это движение. Причем это будет по справедливости, некий выход ваш из каких-то такой клетки ограничений. Главное, знаете, действительно принять решение. Нужно принять решение. Для кого-то это подписание контракта на работу.
Для кого-то это будет предложение, какая-то вот возможность, чтобы переехать или выйти из каких-то границ. То есть это может быть банально, как действительно куда-то реально сходить, если вы домосед, и тут будет очень классная возможность развеяться, как-то себя, знаете, как-то воодушевить в этом смысле. Но больше мне все-таки идет профессиональный рост, больше мне идет про именно выход из ментальных рамок вашего разума, что вы можете, я могу, я хочу, я готов. Вот здесь я готов. Подписание контракта также. И какое-то решение подойдет по вашему делу, где вы действительно уже начнете двигаться дальше. Почему решение говорю? Потому что на дне колоды суд. Для кого-то это может реально проиграться, будет решение уже суда, и вы наконец-то сможете пойти дальше. Так, что еще ожидать в августе Овнам? Ну, видите, опять и справедливость. Так. Смотрите, тут больше для женщин сейчас мне идет, но скажу и для мужчин и в общем. Потому что по статистике меня смотрят и мужчины. Пятая часть моих зрителей — это мужчины, поэтому мужчин обделять нельзя. Сначала для женщин скажу. Здесь что-то будет по справедливости решаться. Возможно, ваш молодой человек, если вы в паре, либо мужчина, да, либо муж, ну, знаете, как-то оттягивал какие-то решения, как-то не был последовательным. Вот здесь произойдет какая-то ситуация, где действительно нужно принять решение. Возможно, вы поставите вопрос ребром. Мы либо делаем так, решаем так, либо уже не решаем, мне уже это не нужно, потому что слишком медленное развитие, слишком как-то это все тянется. Вот здесь для женщин особенно и кто в паре. Здесь может быть такой момент, как решение в паре все-таки либо мы убыстряем развитие нашей пары, либо все-таки мы принимаем какие-то более кардинальные решения, и каждый уже двигается дальше. И это будет, как бы, знаете, по справедливости. То есть это не сиюминутное решение, импульсивное, нет. Здесь больше назрело, вот уже назрело. Для тех из женщин, кто не вне пары, здесь может быть некоторая проверка, может быть встреча с каким-то человеком, который про романтику, про какую-то легкость, про вот что-то такое интересное настроение, эмоции, да, как бы. Здесь, в принципе, от вас зависит. Все будет по справедливости. Вы можете дать этому ход, но не надейтесь на что-то активное. Вот здесь рост медленный будет в плане серьезности отношений. То есть здесь решаете вы. Все будет по справедливости. Вы либо даете этому ход, либо не даете. Что касается мужчин, здесь ваша женщина, если вы в паре, как-то начнет вас ускорять. Ускорять, например, сделать предложение, либо сделать какие-то серьезные шаги в чем-то, либо принять какое-то совместное, знаете, коммунике, такое вот составить. Причем это что-то, то, что давно тянется, еще из прошлого к тому же. А для мужчин, у которых нет пары, поэтому вы будете испытывать некоторое давление. А ваша здесь задача проанализировать и принять решение именно то, которое будет в принципе удовлетворять и вас, и вашу вторую половину. Если у вас нет пары, то здесь вы встретите женщину, девушку, которой захочется проявить романтические чувства. Вот романтика, эмоции, чувственность. Вот такая вот интересная будет история. Без какой-то мега серьезности, но просто прекрасно провести время. Поэтому тут тоже вы решаете сами, давать этому ход, либо нет. Так. Ну, смотрите, что касается вот финансовой темы на месяц.
Вы здесь можете себя чувствовать очень даже неплохо. Девятка монет говорит о том, что я доволен своим положением, я в комфорте. Но а, есть ограничения. И ограничения, они больше связаны с работой разума. Например, а хватит ли мне, чтобы я чувствовал себя в комфорте? Тут может быть некоторая инвентаризация, анализ ваших финансовых каких-то положений, то есть, да, ваших счетов в банках и так далее. То есть, когда вы сводите дебет с кредитом и смотрите, как бы, что на что хватает и вообще, достаточно ли вам. Вот здесь тоже такой может быть момент. На самом деле у вас в этом месяце идет очень классная изобильная энергия. Недаром я выложила десятку монет, это богатство. Будут возможности действительно очень хорошо подняться по финансам. Это может быть премия за вашу работу. Но не просто так, смотрите, вот это важный источник, момент. Это не просто так. Во-первых, вы должны быть к этому открыты, а не зажаты. А во-вторых, вы должны что-то делать для этого, поэтому, скорее всего, это будет какая-то премия, какая-то помощь, но в ответ на вашу просьбу. То есть вы что-то должны делать. Это может быть приход результата финансового по вашему проекту, когда вот скрупулезно вы шли, и вот наконец-то будет результат. То есть это не манна небесная, которая просто упадет на голову. Нет. Здесь вот, знаете, поставил цель, вижу цель, не вижу препятствий, как там в фильме «Чародеи», да, олды помнят, о чем это. Здесь очень важно, вы сами себя не ограничивайте, пожалуйста. Вот здесь сразу я даже и перехожу к неким предупреждениям. Вы сами можете в этом месяце отсечь эту возможность, не увидеть ее или увидеть, но побояться воспользоваться ею. Например, у меня не выйдет, никому это не нужно. Или я должен очень-очень много работать тогда, вкалывать, чтобы это получить. А достоин ли я? А вдруг эти деньги я получу, и они просто утекут сквозь пальцы, как обычно? Или а что мне останется? Ну, или а я не знаю, куда это потратить, или у меня их украдут. Ну, то есть здесь могут подниматься какие-то вопросы убеждений негативных относительно больших денег. А здесь идет деньги про комфорт. Поэтому, возможно, август месяц станет неким кармическим месяцем, чтобы вы проработали свои какие-то негативные убеждения относительно больших денег, чтобы вам их пространство наконец-то начало стабильно подкидывать. То есть вот здесь все в вашей голове. Вот это очень важно, на это обратить внимание. И, скорее всего, вы будете сводить, обновлять вот свою некую статистику относительно что у вас, сколько у вас, какая у вас финансовая подушка, есть ли она, нужна ли она, хватит ли вам на то либо иное. Вот здесь вот как-то так. О чем вас еще предупреждают? Ну, смотрите, разочарования. Могут быть в течение месяца некоторое разочарование, что не так быстро я иду по новому пути. Это знаете как? Человек может сам себя подгонять, нетерпеливость быть. Ну где же? Ну я вот решила. Ну а почему уже прямо сейчас нету этого результата? Я разочарован, и я опускаю руки. Это знаете, человек что-то запускает, у него классная идея, он действительно специалист. И пока на раскрутку нужно какое-то время, а человек хочет уже сейчас. И так бывает, что там день, два, три, он сильно не видит какого-то результата. И просто говорит, да нет, это, наверное, не работает. Это у других, может, сработало, у меня, наверное, не работает. Я разочарован, не хочу дальше двигаться по новому направлению. И бросает, отсекает. И снова попадает в клетку. Ваша здесь задача и в переживания. Ваша здесь задача топить до конца, потому что там будут возможности. Вот как бы, знаете, будет некая проверка, а готов ли ты действительно идти в это направление? Не испугаешься ли ты каких-то даже небольших, пусть препятствий? И вот здесь как бы некая проверочка, вам ее нужно перетерпеть. И действительно, если вы чувствуете, что это то, что ваше, вам нужно туда топить. Даже если пока вы не видите прям супер весомого результата. Он будет,
но, возможно, чуть-чуть позже. Тем самым вас проверяют, а действительно ли вы идете туда не просто из выгоды, а вот по велению своего сердца. Также еще такой момент относительно любовной темы. Могут быть какие-то моменты, вы ожидали что-то от человека, а человек это, ну, либо медленно развивает, либо действует не так, как вы бы хотели. Могут возникать некоторые разочарования, особенно связанные с развитием отношений или с какой-то поездкой совместной, ну, например, в отпуск, да, то есть вы как-то разошлись в каких-то вопросах, кто как будет отдыхать. Опять же, здесь задача, конечно же, исходить из своих предпочтений, своих каких-то красных линий, безусловно, своих желаний, но при этом быть открытым к диалогу и не очаровываться, чтобы не разочаровываться. Вот это очень важно. То есть живем здесь и сейчас. И как будет, ну так и будет. Каждый человек имеет право на выбор, каждый человек имеет право на мнение. У нас оно тоже есть, безусловно. И если нам человек дорог, мы стараемся найти компромисс. Если компромисс невозможен, ну что ж, значит мы идем по разным дорогам, ничего в этом такого нет. Если мы можем о чем-то договориться, отлично, тогда мы не терпим вот этот дискомфорт. Мы идем, мы договорились и идем совместно в новое. Все. Ну, то есть вот здесь, знаете, как-то без канителей. Вот как-то август месяц, он вас будет подталкивать, что не терпи, а попытайся конструктивно поговорить в диалоге, быть открытым, но при этом и не предавай себя. Вот здесь тоже не живи в каких-то таких рамках, которые тебя мега раздражают, бесят. Ты тем самым сам себя обкрадываешь энергию, да, то есть энергия утекает. И вот здесь вот такая ваша история, что вам надо как-то быть более непримиримым к каким-то отягчающим условиям, обстоятельствам, к негативным мыслям о себе же и своим установкам. Но при этом не рубить мачете, а действительно быть в конструктиве, быть в диалоге, но при этом нацеленным двигаться вперед к общим целям, к общим каким-то мечтам. Вот здесь вот такая вот история. Что вам порекомендуют в августе, для августа? Что порекомендуют? Отсекать чрезмерные зависимости, например, алкоголь. Вот здесь немножко нужно аккуратнее быть, то есть повнимательнее. И опять же, не очаровывайся чрезмерно. Пусть будет как будет. Сохраняй немного как бы холодный разум. Или много, да? Но и также вот прямая история в плане зависимостей. Если у вас есть зависимость от сахара, алкоголь, еще что-нибудь там, да, игромания и так далее, или зависимость от какого-то человека, или зависимость от чужого мнения, зависимостей может быть огромное количество. Ваша здесь задача обнаружить это, вы почувствуете это, и у вас будет возможность, шанс это проработать, это отпустить, освободиться, перейти на новый этап. Это очень классно. Не теряйте эту возможность. Вам будет помощь в этом смысле. Так. И еще советик для овнов в 2025 году на август. Так. Вот здесь опять же про возможности. Считай не дни, а сколько возможностей в каждом из них. И еще один момент. Проблема решится, как только ты изменишь подход и точку зрения. Что касается дней и возможностей, недаром все про возможности вот здесь в этом видео, да, для вас, овны. Мы не знаем длину нашей жизни, сколько дней в ней. Никто не знает, никто вам не скажет этого, только Бог это знает. То есть длину мы не знаем.
Но мы контролируем и можем управлять шириной нашей жизни, полнотой нашей жизни. То, насколько мы проживаем каждый день на максимум. У каждого он свой. И нужно стремиться с каждым днем повышать этот максимум, видеть эти возможности, брать эти возможности, пользоваться ими и жить как можно шире, как можно полноценнее, как можно ярче. Это про этот совет, вот это про эту карту. А насчет решения проблем скажу здесь как психолог. Есть поле задачи, поле проблемы, да? Я предпочитаю термин задача. Поле задачи. По первому образованию я математик, мне это ближе. Есть поле задачи. Решение всегда вовне этого поля. Зачем? Затем, чтобы мы поднялись над этой задачей, перешли в новую плоскость, в новую мерность пространства. Например, мы видели ее как 2D. Чтобы увидеть решение, нам нужно перейти в 3D и так далее. Тем самым вы растете, вы развиваете себя, вы усложняете себя, ваших граней становится больше. Тем самым, если вы посмотрите как наблюдатель на свою проблему, переместитесь даже в пространстве физическом, да, либо как-то посмотрите под другим углом на ту задачу, которая перед вами стоит, очень высокая вероятность, что вы найдете решение. И в августе месяце вы это сможете сделать. Ловите знаки, смотрите по сторонам, практикуйте позицию наблюдателя. Некое медитативное состояние, когда вы над задачей, со стороны смотрите на задачу, и вы не есть эта проблема. Проблема – это проблема, вы – это вы. То есть как бы происходит разотождествление, разъединение. Когда вы отделяетесь от проблемы, вы ее можете поменять, трансформировать, найти решение. Вот здесь вам такие подсказки. Я вам желаю всего самого наилучшего. Подписывайтесь, ставьте лайки, пишите ваши комментарии. Мне очень интересна обратная связь, также техническая обратная связь, да, что по звуку, что по записи. И смотрите, если есть желание, видео по вашему асценденту и по вашей луне. Всего вам хорошего. Пока.